климат не тот, и часто погода здесь наоборот. И здесь ветрам и дождю вас не понять. И можно забить, семьей побыть, но мы уезжаем рыбу ловить. Рыбалка — это то, что у нас не отнять. И можно забить, семьей побыть, но мы уезжаем рыбу ловить. Рыбалка — это то, что у нас не отнять. Кто здесь не бывал, кто не подсекал, кто щуку за жабры не поднимал, тот нас, наверное, уже никогда не поймет. Поймет только нас простой рыбак, которому снится большой судак. Судак, который сегодня